В общем-то, буду честна, о продукте узнала месяцев 9, наверное, абсолютно продукту не доверяла, так знала понаслышке, но я даже по особенностям, наверное, своего характера даже не считала достойным нормально его изучить. В общем-то, изучить и вникнуть, и понять, что это за продукт, к сожалению, заставила жизнь. Очень большие проблемы возникли в семье из-за здоровья супруга. Вот. И когда, наконец, досконально в интернете все, что нашла, пересчитала и изучила, в общем-то, поняла, что то, что, в общем-то, медицина на протяжении нескольких лет сделать не может, здесь есть шанс. Пришла домой, сказала: все, дорогой, эксперимент делаю на себе в течение месяца, а дальше я тебя подниму на ноги. И, в общем-то, так и случилось. Слава Богу, благодарю бесконечно Лену Горбач, которая меня все-таки мягко подтолкнула к тому, чтобы я прочитала, что за продукт. Проблемы были следующие. Я в 2 словах скажу, да, Марина. Очень быстро постараюсь, не занимая времени. Значит, у нас история была следующая. У супруга была на протяжении последовательно замена тазобедренных суставов. Сначала одного, и через 2 года следующий тазобедренный сустав пришлось менять. В результате развилась, последняя операция была не очень удачная, к сожалению, развился стойкий лимфостаз, то есть слоновость. Кто имеет представление, это нога как бревно, от паха до, голеностопа, то есть это, естественно, подвижность очень ограничена, это набор веса, это трещины, в общем-то, кожа, трофические нарушения, трофические язвы, длительно не заживающие на голени. И все эти проблемы, в общем-то, больше года с ними столкнулись, и, в общем, понятно было, что выхода нет. И так назревало отчаяние в душе. Но мои результаты, лично мои, конечно, как медик, скептик большой, сделала досконально себе все анализы, полностью биохимию себе делала, все. Да. Ну и в результате меня очень порадовал даже первая неделя приема, лично мой отзыв, меня ошеломило то, что на самом деле это называется синдром выгорания, когда и физические силы уже и нравственные, моральные, в общем, все это целый букет, когда ты просто как робот выполняешь то, что ты обязан быстро все везде сделать, успеть, на себя не обращая должного внимания. И когда заметила, что я вдруг стала дико высыпаться, вроде бы я где-то в санатории отдохнула месяц, что мне так комфортно, спокойно, в общем, меня это так удивило. Через месяц результаты мои меня порадовали еще больше, потому как холестерин по верхней границе нормы, но значительно снизился. И следующий был результат, очень для меня важный. Это у меня она небольшая, была грыжа пояснично-крестцового отдела, пояснично-крестцовый отдел. Грыжа диска была, причем был стойкий болевой симптом, больше года прихрамывала, и тоже ничего меня не брало. А здесь у меня на фоне в очень короткий срок, это буквально первые, наверное, в течение 3 недель первых, у меня эта боль прошла. И я этого даже не заметила, это муж заметил. Сказал: ты стала так быстро бегать, и до меня дошло, что я не хромаю, что мне комфортно. В общем-то, пока, слава Богу, это все не возобновлялось. То есть результатов на самом деле очень много. И еще, Мариночка, я попрошу, передаю, время много занимаю. Да, значит, еще я очень попрошу, мне нужно ровно 2 минуты. У меня есть очень интересное, я вчера сделала интереснейший слайд. Это наблюдение пациентка моя. Если разрешите, можно в конце или когда время будет. Сейчас, если можно. Да? Все, отлично. Значит, там комментарии следующие. Я не стоматолог, но это тот результат, который, снимки, которые меня вообще поразили. Значит, здесь была следующая история у этой девушки, давайте я сюда пойду. У этой девушки 60 лет, верхний снимочек, это снимок был год назад.
там как бы от вас это получается слева, а на самом деле это справа. У человека нижняя челюсть, там гигантская тонкостенная киста, и в толще самой, вот в кости лежит как бы зуб мудрости. Вот. Естественно, с такой картиной человеку как бы сказали, что чтобы человек не зевал во весь рот так смачно, потому что может случиться перелом нижней челюсти. И что обязательно будет операция, но на операции, поскольку стенки кисты очень тонкие, то операция будет только лишь удалиться вот этот зуб мудрости. Вот, а надежд особых, чтобы человек не питал, и как бы дальше все так и останется, поскольку 60 лет, никакие творожки, никакие кефирчики, как бы из них, да, уже усваивается очень-очень мало. И как бы для того, чтобы кальций, в общем-то, возместить костную ткань, это, ну, на грани, ну, не фантастики, но это очень-очень сложно. Человек мне поверил, и человек профилактические дозы Солкор и Бенд, то есть по 1 чайной ложечке на протяжении 11 месяцев принимал. Это ровно внизу, вот это ровно через 11 месяцев, ну не ровно, там, это на прошлой неделе она делала эти снимки. Значит, результат вообще поразительный, потому что, как бы сказала доктор, был стоматолог очень удивлен, сказал, а чем это вы, а как это вы? Вот она сказала, если захотите, потом расскажу. В общем, вот так. Так что, то есть это восполнение, да, то есть вот это тонкостенное, если, да, киста, это она заполнилась, причем она по интенсивности, это костная ткань. Она, конечно, за 11 месяцев, понятно, что кость как бы восстановиться до такой степени как бы не может, но это заполнение тонкостенной кисты структурой по плотности, по как бы, ну, рентгенологически, это костная ткань, нормальная. Как бы дальше человеку можно там заниматься протезированием и так далее. А его удаляли. Это было оперативным образом. Вот, а саму кисту, там обычно вот такие вот кисты. Нет. Это было бы супер. Да. То есть вот такое вот как бы наблюдение довольно интересное. Решила его показать. То есть так все. Ну, я не могу сказать, я сейчас расскажу. Значит, у мужа результаты начались, значит, очень быстро, что, чему, в общем, беспредельно удивлялась. У него ушел лимфостаз, он ушел не полностью, лимфостаз, нога как бы сейчас в 3 раза меньше, чем вот она была. Она, конечно, выглядит более припухлой, муж подвижный, он как бы везде сам себя полностью обслуживает, он везде бегает, где он захочет. Язвы закрылись очень быстро, причем, ну, я говорю, что более 7 месяцев у нас, поверьте, что это было раннее утро, это обработки этих язв, и вечер обработки, бинтование тугое, как бы там тоже, которое показано было, вот послеоперационный период, все, тоже это было проблематично, этого нельзя было делать. Ну, в общем, такие были сложные моменты. Ну и, конечно... Вопрос, извините, как доктору. Как вы думаете, почему это произошло, если раннее лекарство? Так, тогда я могу... Хорошо, нет, я могу, знаете как, я могу сказать вот так, как я думаю, потому что, ну, здесь, может, не совсем объективно, поскольку я в Рейн уже влюблена серьезно и надолго. Вот, по-моему, понимаете как, Рейн можно сравнить вот с нотами, нот всего 7, а музыка создается, шедевры и, в общем-то, точно так же и Рейн. Есть весь полный набор, более 7 штук, понимаете? Это полностью все то, в чем организм нуждается. Это все то, что как бы очень и полезно. Да. Вот. Ну а произведение, лучшее произведение — это здоровье, это наш организм. Ну, я познакомилась с Рейном благодаря доктору, который меня порекомендовала Рейн. И пока я его изучала, у меня случилась травма ноги, я ее подвернула сильно. Вот было нарушено движение, не могла наступить. И я думаю, как раз попробую
первые приобретенные пакетики. Я только буквально стала принимать, даже не носила на ногу. Вот, у меня буквально через 2 дня полностью восстановилось движение и ушел отек. Я была, конечно, во-первых, колоссальный обезболивающий эффект. Я была очень удивлена, и давай бегом сразу, не вникая там даже в состав очень так подробно, я сразу на своих близких и родных стала использовать Рейн. Одна из пациенток, это была у меня знакомая с онкологией, только-только она выписалась, первая стадия рак груди, она была очень подавлена, интоксикация была немножко. Я говорю, попробуйте, потому что она была очень угнетена. Мне чисто хотелось ее морально поддержать. Вот, она проживает в сельской местности, и она маленькими дозами. И предупредила, что при онкологии, когда начинаешь принимать Рейн, сол и кор, идет немножко интоксикация. И тошнит, и рвет. Вот эти первые 3-4 дня ее очень тошнило. Тем более она еще мало пила воды, потом она стала больше пить. Вот. И когда я уже буквально через 2-3 недельки с ней связалась, она говорит, мне хорошо. Я не знаю как, ну что, но я, во-первых, ушли головные боли, которыми она страдала, ушла мигрень, ушла метеозависимость. И показатели крови, потому что как я, как детский гематолог, я все равно, знаете, как Фома неверующий, смотрю на анализы. Гемоглобин ниже 130, 132, он не падал. И вот что интересно, когда она стала принимать, рядом проживала женщина с Киева, она отдыхала. И когда она заметила, что больная стала себя, все знали ее диагноз близкий, ну, кто рядом проживал, она стала допытываться, что с вами такое, что вы там пьете, какие-то пакетики. Буквально по пол-чайной ложки. Она себе не могла позволить финансово. И вот буквально этих пол-чайных ложек 2 раза сол и 1 раз кор, она себя прекрасно чувствовала. Она хотела уже в огород там пойти, поубирать, все. И эта женщина с Киева говорит, я здесь отдыхаю, мне так плохо, и на дочь голова болит, и голова кружится, и нет вот этой бодрости. Она говорит, вот ну, там Наталья Алексеевна. Да, вот что такое? Не, она видела, просто она видела, какая она пришла с операции. Она ее видела и до, и после. Вот. И она направила ее ко мне. Она в дочь ко мне приехала, говорит, что вы ей даете, какие секретные пакетики. Ну, а потом дальше тоже назначила, она стала принимать, покупает, ну, довольна. И у меня были очень тяжелые такие случаи, я уже делилась этой информацией. Это, во-первых, кратко скажу, женщина тоже с грыжа шейного отдела. За 20 дней у нее ушел болевой синдром, восстановилось движение в руке, с которой она перенесла 2, извиняюсь, этих блокады, которые не снимали болевой синдром. Ее готовили на операцию. Капельницы провели, ничего не снимала. И вот случайно мои сотрудники привели, хотя сами никто не пьет, честно говорю, медики непробиваемые. И вот эта больная тоже пришла, ну тоже с такой, как бы, пассивностью, говорит, ну я попробую, потому что доктор уехал как раз нейрохирург в отпуск. Ей не оставалось ничего делать, и она попробовала пакетики. За 20 дней она мне лично звонит, боли нету. Я без обезболивающих. Ну, говорю, да, прекрасно. И второй больной, тоже хочу, с аутоиммунным заболеванием, молодая женщина, у которой 6-месячный ребенок, и ради ребенка она пошла пить Рейн с неспецифическим язвенным колитом. За 2 месяца у нее вся симптоматика, кто знает, что такое неспецифический язвенный колит, это неизлечимая болезнь, да, это инвалиды, которые жидкий стул, кровью, вот, они истощаются, это гормональная терапия, без конца капельницы, диета строжайшая. Мы давали, значит, очень маленькими дозами дробно сол и кор. Я подключила через 2 недели, боялась спровоцировать немножко этот именно жидкий стул до обострения. И минерол. Вот с минеролом очень хорошо пошло. И полностью все восстановилось. Она до сих пор принимает. Сейчас вот уехала за границу, там на заработки умоляет, только не нарушать диету. Все прекрасно. Не специфический язвенный колит. Прекрасная динамика. Все, спасибо. Я понимаю, что хочется рассказать много. Мне что же, было 20 минут, а я 50 минут рассказывала вступление.
Всем добрый вечер. Благодарю, что вы пришли. Очень важно, что вы инвестируете время в себя, в свое здоровье, в свое будущее. В двух словах. Я сначала я знала про Рейн с первого дня компании, меня приглашали на презентацию, но я очень скептически была настроена к сетевому маркетингу. Я просто из-за этого нет, до свидания. Пока не произошла, я доктор-гомеопат, я люблю лечить только натуральным, то есть я против капельниц, уколов, я работала в стационаре, и был опыт назначения, и я понимала, что это не мое. То есть я чувствовала себя немножко некомфортно, когда видела побочные эффекты и все остальное. Так вот, я как гомеопат всегда выбираю все натуральное, и сила природы для меня прежде всего. И когда произошла одна ситуация с моим младшим ребенком, когда гомеопатия не сработала, я искала, чем можно помочь решить эту проблему. Я понимала, что у ребенка была психосоматика, там на фоне стресса произошла определенная ситуация. И я понимала, что ложить под капельницы нет смысла, оно не поможет. Я вообще противник этого, только в крайних случаях. И тогда я пришла на Саша Демченко, благодарю тебя за твое терпение, потому что, наверное, раз 9 я сказала нет, а на 10-й раз я пришла, как раз в этот день приезжала Марина Лавренюк с диагностикой, я привела ребенка на гемосканирование. И вы знаете, вот я, когда увидела, как меняется наша кровь, я вот стояла перед этим экраном компьютера, увидела, как за 10 минут изменилась кровь в лучшую сторону, стояла и думала, что я доктор с высшим образованием, с красным дипломом и не знаю чего-то такого, что так феноменально, красиво и потрясающе работает. Я должна в этом разобраться. Вот я тогда для себя приняла решение, что я должна в этом разобраться. Да, я разбиралась, да, прошло 4 месяца, я не сразу пришла в Рейн, и я прошла через этот скепсис. Но если бы эти пакетики продавались в аптеках, я бы, наверное, сразу их назначала, потому что состав идеальный, просто уникальный, состав очень хороший. Но меня настораживал сетевой маркетинг, это лично мой опыт такой. И потом, когда я уже начала принимать сама, и, естественно, я никогда не назначаю пациентам то, что не пробовала сама. Когда я увидела, какие отличные результаты в нашей семье, я тогда уже набралась решимости советовать пациентам. Очень впечатляющие результаты. У одной молодой девушки экзема ушла за 21 день, экзема, которая 2 года не лечилась вообще ничем. Очень много случаев. По псориазу хорошие результаты, по щитовидке, давление нормализуется. Люди сходят с гипотензивных, то есть отказываются, потому что у них нормализуется давление. То есть результатов очень много. И вот кто сомневается, кто не верит, попробуйте. Вот вы избавитесь и от своих сомнений, и от своих болячек. Рыбка большая и большая. Здравствуйте всем. В отличие от предыдущих ораторов, в Рейн я поверила сразу. Поскольку я психиатр, я, конечно, совершенно нестандартно мыслю. И мне не нужно было никаких доказательств, мне не нужно было никаких особых каких-то примеров для того, чтобы все это поверить. Я просто поверила. Открылась Вселенная, я и поверила, и все. И когда я начала принимать продукт, то практически сразу, как-то так легко за 1,5 месяца 15 килограмм ушло куда-то непонятно. Просто ушли и все, и не вернулись больше. Я не могу похвастаться слишком большими болячками, у меня их практически нету. Я бы сказала, даже и маленьких нету. Поэтому не могу сказать на себе, что что-то там ушло. В этом году на диспансеризации поскольку я доктор и работаю в поликлинике, то нас заставляют проходить каждый год диспансеризацию. И доктор, который нас курирует, который должен вести нас, он, пришел и так окольным путем, наверное, минут 5 подходил к теме, что, вы понимаете, вроде уже же возраст и то, и все, так вы там анализы сдаете дополнительные? Говорю, что хорошо, ладно, сдам. Мне даже самой стало интересно. Сдала. Он когда их увидел, он говорит, все, можете идти. Вы свободны. То есть я, честно, сама не ожидала таких результатов, но у меня результаты идеальные. То есть абсолютно.
Нету ни одного показателя, который бы, в общем-то, был в границах нормы. Вот. Я, честно говоря, я не злоупотребляю анализами, я их практически никогда не делаю. Максимум это анализ крови, там, гемоглобин и так далее. Ну, то есть троечатка, да, не особенно я никогда этого не делала, ну, и потребности особой не было. Вот. Но, тем не менее, в этот раз пришлось все сдать, и билирубин, и холестерин, и гемоловые, ну, то есть все, весь полностью спектр. Меня заставили просто. Я это сделала и, в общем, осталась довольна этим результатом. Ну, а что касается результатов других людей, я не могу так сказать, что прямо они уже такие феноменальные, ошеломительные. Ну, это как кому? Для тех людей, которые, в общем-то, как у меня подруга, которая начала принимать Рейн, но она относительно недавно, только 5 месяцев принимает, вот у нее проблема с почками, достаточно серьезная. И в одной почке, и во второй, но в одной почке был меньший камешек и песочек, во второй больший камень, где-то сантиметра 1,5, достаточно большой камень. Ну так вот, в одной из почек, где был меньше камень, его просто не стало, песок ушел, и, в общем, состояние значительно улучшилось. Конечно, там, где больше камешек, пока еще он есть, вот, ну, мы не теряем надежды, что и он тоже уйдет и не вернется. Ну, а есть результаты по сахарному диабету. Ну, то есть я могу сказать о том, что результаты приема СОЛ делают, ну, они просто ошеломительные. Ошеломительные в том плане, что, ну, действительно, люди становятся намного спокойнее, намного энергичнее. Вот это такая, знаете, такое красивое сочетание, да, человек спокойный и энергичный. Вот. И это просто очень, как-то располагает, потому что в наше время, я как психиатр, я же сталкиваюсь всегда именно с этими проблемами. Ко мне приходят люди, которые, вот приходит ко мне пациент, сел на стул передо мной, глаза потухшие, несчастный. Ну, фактически 2 вздоха до сдоха осталось. Все. И он мне говорит, я, наверное, скоро умру. Я говорю, да нет, вы знаете, поживете еще. И вот мы начинаем беседовать, все, я там подключила СОЛ, все. Вы знаете, он мне первый месяц, он мне звонил не то, что каждый день, он мне звонил через каждый час. 1,5 месяца он просто не выходит на связь. Я ему звоню, говорю, так вы же хотя бы как-то меня проинформируете. Он говорит, ой, у меня все замечательно. Я говорю, мы уже умирать не собираемся? Да нет, поживем еще. Ну, в общем, я вам хочу сказать о том, что в мою жизнь Рейн пришел, он очень сильно изменил мою жизнь. Я отпустила ситуацию по поводу своего веса. Я просто решила, что до тех пор, пока с меня не начнут падать все мои одежды, я просто даже буду не принципиально не взвешиваться. А когда они начнут падать, ну, в общем-то, тогда уже это будет и не сильно, и важно. По специальности я провизор, работаю в аптеке, окружена кучей лекарств. Но познакомившись с продуктом Рейн, Света Солдатенко меня привела на презентацию, и Марина проводила, и я просто так прониклась. Во-первых, прежде мы, говорит, покупаем людей, потом товар. Услышав такие проникновенные, откровенные рассказы, случаи со своей жизни, поневоле поверишь, увидев это изменение крови на экране, ты понимаешь, выпьешь, теперь мне говорят, ты пиво будешь? Я говорю, нет, оно меняет структуру крови. Поэтому, работаю в аптеке, очень много людей. Начались эти новые электронные рецепты. По 100 человек сидела и лежала, и стояла. Я себе с утра СОЛ выпью, вечером иду, думаю, были они у меня или нет. Ну, вот такое. Дочка поехала у меня отдыхать, в Греции они были, какие-то они там на какой-то остров приплыли, она сильно любит у меня купаться, она сразу легла в какую-то траву. Когда я, говорит, встала с этой травы, у меня были ожоги, прямо как полосы на ногах и внутренней стороны руки. Я пошла, говорит, купила мазь за 10 евро, мазала ее 2 дня, стало еще хуже. Потом вспомнила, что я всунула в этот пакетик Кор, она говорит, я им помазала
ну, несколько раз, и когда она приехала, уже сюда приехала, уже как бы, ну, оно было на стадии заживления, хотя рубцы еще были достаточно глубокие. Второй, я все, прежде чем кому-то что-то убеждать в чем-то, я пробую на всех своих. Муж у нас в Надинов есть там, ну, дом, дача. Он поехал и приезжает, его тошнит, его что-то там рвет. Мы решили, что он там что-то съел, какую-то курицу несвежую. Вот. А на завтра, оказывается, он ожегся, борщевик, я не знаю, у нас борщевник или борщевик, это я даже не знала, что это такая страшная. Очень страшная вещь. Я когда интернет открыла и почитала, что там вот это все происходит отравление внутреннее, потом незаживающие язвы через 2 недели, рубцы, он что-то там начал тихонько сам мазать, и мы взяли этот кор. Короче, за 2 недели зажили, не было никаких ни язв, ничего не было. Еще кожа оставалась некоторое время темная, а потом она посветлела. Если заболевают внучки, мы, значит, первое тоже лечим сол, кор, через некоторое время, как бы на завтра, нос капаем, эффект есть. Ну, в общем, аптечка заменилась полностью. Несмотря на то, что я окружена кучей лекарственных препаратов и как бы знаю, что к чему и куда, я использую, в общем, в 95 случаях продукцию Рейн. Очень благодарна Светочке, что меня сюда привела, Марине за такие емкие, такие яркие, ну, сведения, которыми мы знакомимся. Спасибо большое. Благодарю вас за ваши рассказы. Сразу скажу вам таких несколько лайфхаков, да, на лето. Вот модное слово лайфхак, да, то есть как можно применить Рейн нетрадиционно. Во-первых,